Это был самый обычный день, мы с подругой сидели в гостиной и болтали. Мне было скучно, поэтому я и позвала подругу. Тем более это был первый выходной за всю неделю. За окном шумел ветер, и иногда, не слушав Олю, я думала про Макса, он мой друг. Через разговор Оли, шум ветра и мысли подсознания я еле расслышала стук в дверь, стук раздавался из коридора. Оля сначала не расслышала стук, но, сделав паузу, она посмотрела на меня с вопросительным лицом. Мы нехотя встали и пошли в коридор. Оля вцепилась мне в руку ногтями. Мы зашли в коридор, наш взгляд сразу же упал на первое окно от двери. Я посмотрела в окно. За окном стоял Макс, в его глазах читался ужас и страх. Я открыла дверь, Макс залетел и захлопнул ее. Мы с Олей отвели Макса на кухню. Я усадила Макса за стол и налила ему кружку чая. После нескольких минут раздумия, я наконец спросила, что случилось. Я боюсь это даже вспоминать. Я не знаю, как жить после этого. Я не верил в паранормальщину до сегодняшнего дня. Тогда я просто сидел и смотрел ТикТок. Но потом я услышал стук в окно. Я подкрался к окну и заглянул в него. То, что там стояло, невозможно было назвать человеком. Оно было полностью черное, только большие пустые белые глаза торчали из орбит. У него были большие крылья, его морда была вся в царапинах и порезах. Неожиданно оно начало приближаться к окну. Я побежал к выходу. Выбежав из дома, я побежал до тебя. Всю дорогу я боялся оглянуться. Потом я добежал до тебя и начал ломиться в дверь. Когда Макс рассказывал это, по его телу бежали мурашки, а его руки дрожали. Пока он говорил, наступил вечер. Я пошла закрывать за друзьями дверь. Оля и Макс спешили домой. Я проводила друзей до двери, и чтобы не терять время, пошла спать. Когда я уже уложилась и задремала, я услышала стук в окно. Самые низкие окна у меня в коридоре. Я передвинулась к другому краю, поближе к гостинице, потому чтобы попасть в коридор, сначала нужно пройти через гостиную. Тогда я была после сна, но сейчас там точно кто-то постучал. Я встала и пошла в коридор. Я зашла в коридор и, немного дрожа, пошла к окну.